Откройте, пожалуйста, со мной Евангелие от Матфея. Если у вас нет места пока, если вы стоите, пожалуйста, я вижу, что еще есть пустые места. Вы уберите ваши куртки, уберите ваши вещи и поднимите ваши руки. Пускай люди сядут, пожалуйста, я прошу вас. Группа порядка. Посадите людей. Евангелие от Матфея, 4 глава, с 1 стиха по 4 стихи. Евангелие от Матфея. Вы здесь? Евангелие от Матфея, 4, с 1 по 4 стихи. Тогда Иисус возведен был духом пустынью для искушения от дьявола. И постившись 40 дней и 40 ночей, напоследок залкал. И приступил к нему искуситель и сказал: если ты сын Божий, скажи, чтобы камни эти сделались хлебами. Он же сказал ему в ответ, написано: не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Аллилуйя. Сегодня я проповедую на теме искушения. Напишите себе, пожалуйста, искушение. Я верю, что если есть тема, которую дьявол не хочет, чтобы верующий человек знал. Если есть тема, о котором дьявол не хочет, чтобы вы слышали, который не хочет, чтобы вы разобрали, это есть тема искушения. Дьявол знает, что через искушение у него есть доступ к верующему. И что если верующий не будет знать, как себя вести во время искушения, что это верующий становится жертвою ему, дьяволу. Искушение. Что это? Искушение — это то, что необходимо придет. Жизнь каждого верующего. Но проблема не в том, что искушение приходит. Проблема в другом. Проблема заключается в том, что когда верующий человек падает в искушение. Но даже когда верующий человек падает в искушение, это еще даже не самое хуже. Самое хуже, когда верующий не может стать после падения в искушение. А это уже нелегко. Поэтому лучше не падать. Я думал, что как и я, вы уже заметили, что вы знали каких-то верующих, которые когда-то были горящими. Вы слышите меня сюда? Которые были ревностные для Бога. Которые пришли сюда, покались слезами. Которые начали уже евангелизировать и рассказывать другим о Боге. Верующие, которые когда-то горели для Бога, но которых сейчас нет в Царстве Божьем. Я знаю, что кроме меня есть кто-то из вас, который знает кого-то, кто начал это поприще, но кто теперь уже с нами уже не заканчивает его. Почему люди начинают так хорошо иногда, так ревностно иногда, и вдруг мы слушаем, что это человек уже упал, что этого человека уже нету с нами, что этот человек уже не идет узкой дорогой, что этот человек уже перешел с узкой дорогой на широкую дорогу, где есть место для всех. Что этот человек уже не смотрит на горного, и о горном уже не помышляет. Что этот человек уже живет для плоти и водимым не Духом Святым, но разумом и помышления своего ума. Что этот человек уже перешел с царства света, царства тьму.
И очень часто мы встречаемся с этими людьми. Мы говорим, почему тебя нет в церкви? Они говорят, прошлое воскресенье я вообще-то в деревне был, у бабушки или у дедушки. А позапрошлое? Позапрошлое, я даже не помню, что случилось. Что случилось с этими людьми? Попали в искушение. Приближает праздник. И мы говорим, в церкви программы есть и так далее. И говорим, нет, у меня друзья, семейные друзья, или как вы называете, друзья семьи. Мы по праздникам всегда встречаем праздник с семьей и друзьями, родственниками. Ты говоришь им, ты же знаешь, что там они поставят что-то на стол. Говорят, я уже верующий, я уже укрепленный, никогда не будет. Мой муж не поймет, если я туда не пойду. Моя жена не поймет, если я туда не пойду. Ты ходишь туда, через неделю мы уже просим, где Лариса, где Ангелина, где Володя, где Николай? Сорвался. Что случилось? Пропал. Дорогие мои, если мы начинаем наше христианское поприще, только чтобы сорваться, тогда не стоит. Потому что дьявол будет издеваться над тобой еще 10 раз больше потом, чем до этого. Библия говорит, что если человек уже познал Господа Иисуса, а потом возвращается обратно в свой прежний грех, что он подобен на человека, он подобен на собаку, который возвращается к своему это самое. Собака, который поел, а потом это выпустил и начинает собирать это обратно. Так выглядит для Бога каждый человек, кто возвращается в свой прежний образ жизни, в свой прежний грех. Я, конечно, не алкоголик, я только иногда выпиваю. Это же не запрещено. Хорошо. Дьявол начнет именно с такой грамма, 2 грамма, 10 граммов, 20 граммов. А потом, как он даст тебе в запой, так ты поехал. Вы думаете, что дьявол дурак? Он уже тебя схватит полностью. Он недоволен, что ты в Царстве Божьем. Аминь. Что нам делать, чтобы избежать и в некотором смысле побеждать искушение, чтобы преодолевать искушение? Почему многие так начали ходить с Богом, любят Бога, и теперь мы не можем их видеть? Почему так много людей отступают от Бога? Знаете почему? Потому что они не смотрели за собой. Они недостаточно осторожны. Вчера мы разговаривали с некоторыми людьми. Мы говорили о тех людях, которые живут до 80 лет, о том, что как это будет чудесно, служить Богу до 80 лет, до 90 лет. Вы знаете, что я им сказал? Я говорю, это, конечно, хорошо, но я лично, я бы не хотел жить до 80 лет. Я лично бы не хотел. Это твоя плоть уже стареет по-любому. И, допустим, я лично, даже если моя плоть не стареет, Бог говорит, что положено человеку жить 70-80 лет. И я не хочу больше. Почему? Потому что я только, вы не представляете себе, насколько я жажду видеть Иисуса. Серьезно. Даже сейчас самое большое желание моей жизни — это просто видеться с Ним. Просто, даже если Он мне ничего не скажет. Даже если только Он будет смотреть на меня, только видеть Иисус. Просто прийти к Нему и говорить, Господь Иисус, я совершил работу, которую Ты мне вручил. Я сделал все. Теперь я благодарю Господу, что я в течение совершил веру сохранил. Я только хотел видеть Иисуса. И когда мне уже будет 70 лет, я благодарю Бога, что Он рано меня призвал. Я рано спасся.
Я думаю, что 70 лет я уже успею что-то сделать для Господа. И когда у меня уже будет после 70-75, я уже мне уже не будет интересно ни церковь, мне уже не будет интересно ничего здесь на земле. Мне будет интересно только, что ждет меня на небо. О, как я увижу лицо Иисуса моим Спасителем. Тем человеком, кто меня грешника, кого никто не знал здесь на свете, то добровольно решил отдать свою жизнь за меня ничтожного. Я бы просто хотел видеть его. И говорю, Иисус, за что? И просто видеть, смотреть на него. Дорогие, я бы хотел, чтобы он смотрел на меня. Я бы хотел просто, чтобы он смотрел на меня. И просто, я бы хотел видеть его любовь, которую я сейчас ощущаю. Не просто ощущать эту любовь, но видеть эту любовь. И пощупать эту любовь, и обняться. Вы знаете, что это значит обняться с Иисусом? Поэтому не стоит, и не надо здесь жить лишние годы, или лишний год. Я просто хочу быть, видеть. Сейчас я уже говорю, каждый день, когда я стою. Внутри меня, глубоко внутри меня, есть одна мысль. О, Господи, когда же все это закончится? Когда же ты придешь? Дорогие мои, я хорошо живу. Серьезно. У меня нет проблем в миру. У меня нет проблем, никакой проблемы в миру. У меня единственная проблема только о том, как спасти больше людей. Серьезно. Но я хорошо живу, я общаюсь с вами, я помазание Божьим. Но, видите, тем больше вы приближаетесь к Богу. Тем больше я приближаюсь к Богу. Тем больше я ощущаю немножко славы, что будет там. Тем ближе я приближаюсь к Богу, тем больше я ощущаю на себе эту славу. О, тем больше я хочу увидеть и уподобиться Ему. Это самое большое желание мое. Я знаю, что если даже небо и земля пройдет, я увижу Его. Если дьявол меня бьет, даже если я падаю и падаю 1000 раз, я стану, я увижу Его. Даже если это будет через кровь и через воду, я увижу Его. Ничего больше не стоит. Дорогие мои, я уже жил здесь на земле. Я уже жил в миру. Я знаю, что там в миру. Ничего там нового уже нет. Но я еще попасть туда на небо. Я еще там не был. И я попаду туда. И это мое также желание для всех вас. Поэтому я считаю эту проповедь искушение. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 26 стих. Евангелие от Матфея, 26 стих. 26 глава, я имею в виду. 26 глава, 41 стих. От Матфея 26, 41. Видите, это хорошо, конечно, так? Когда Бог исцеляет нас, так? Когда мы радуемся в церкви, правда? Это очень хорошо. Но кто когда-нибудь переживал такой случай, что однажды вы что-то неправильно делали? Вы неправильно говорили, вы пали в грех, вы... Какое огорчение вашему духу? Вы переживали это когда-то? Самое печальное в моей жизни, это когда я падаю. Я знаю, что это уже не то, я что-то теряю. Поэтому нам надо поменьше падать. Поэтому мы изучаем эту проповедь. Видите, падать, это не страшно. Самое главное, суметь, стать и продолжать идти. Давайте посмотрим 41 стих. Бодрствуйте и молитесь. Иисус говорит, чтобы не пасть в искушение. Дух бодрый, плоть же немощна. Иисус говорит нам об искушении. И говорит, чтобы не пасть в искушение. Что нужно делать? Нужно бодрствовать и молиться. Теперь мы до этого только что читали Евангелие от Матфея, 4 главу. Что мы там читали? Мы там читали об искушении самого Иисуса Христа.
самое поразительное для меня в этой Матфея, 4 главе, в том, что Иисус был искушен не тогда, когда он был на вечере, или в дискотеке, или где-то в миру. Он пережил самое страшное искушение, когда он делал самые духовные вещи, которые мы можем говорить. Когда он молился и постился. Чему я это говорю? Никогда не полагайтесь на себя, никогда не полагайтесь на вещи, религиозные вещи или действия, которые ты делаешь. Ответь, как избавиться от искушения и победить в искушении. Это не то, что вот я пущу, я не могу падать. Я пущу, или я молюсь, я не могу падать. Или я что-то делаю, я не могу падать. Ответь, как одержать победу над искушениями, это прежде всего бодрствовать. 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 Что это значит? Да, когда ты постишься, легче тебе бодрствовать. Но даже когда ты постишься, дьявол может прийти. Есть некоторые люди, которые говорят, что я буду поститься 2 раза в неделю, или 3 раза, или 4 раза в неделю, тогда я не буду быть искушенный, и так далее. Нет. Все равно ты будешь искушенный. Но разница просто в том, что когда ты постишься, твоя плоть пот. Поэтому тебе легче реагировать в духе. И тебе легче одержать победу. Вы понимаете меня? Но дьявол может искусить любого человека, неважно, где ты находишься и чем ты занимаешься. Я знаю людей, которые уходят, уединяют себя от людей. Они говорят, я не хочу быть среди людей. Я тебе говорю, таких людей даже иногда больше переживают искушение. Некоторые уходят, закрывают себя в комнату, я буду только один здесь молиться. Ты не знаешь, что даже там, прямо где ты молишься, дьявол может тебя прийти и искушать. Проблема не в том, что ты один молишься, но проблема в том, что там, когда ты один, научишься бодрствовать. Будь бодрым. Да когда ты один, и многие люди падают в грех, именно потому что они одни. И я даже вам скажу, шаг осторожный, или осторожности, который вам нужно предпринимать во время, чтобы не падать в искушение. Это, во-первых, старайтесь не быть одним. Всегда находите общение с верующими людьми. Постоянно. Побольше отношения с верующими. Пишите, если вы пишете. Старайтесь не быть одни. Когда вы идете куда-то, старайтесь, если вы одни, иногда одни, но старайтесь не быть одни в другие места. Но если вы можете это делать, если вы можете быть с кем-то, всегда имейте молитвенный партнер. С кем вы будете всегда молиться? Ты будешь молиться вместе с вами, за кого-то вы тоже молитесь, чтобы вы всегда были в духе, но согласны с кем-то. Аминь. Потому что Иисус был там один на горе, и дьявол пришел к нему. Но разница между нами сейчас и Иисусом заключается в том, что когда Иисус был там, искушаемый, он был один, но он был готовым. Здесь он был готовым. Поэтому он смог отражать стрелки дьявола. Второе, то, что дьявол часто использует, чтобы искушать нас, это дружба или связь с старыми друзьями, неверующими друзьями. Старайтесь держать подальше неверующими своими коллегами или друзьями. Они дьявол всегда будет использовать их, чтобы вас искушать. Вы скажете, но они хорошие люди. Я понимаю. Не в том, что они плохие, они хорошие. Но дело в том, что когда человек неверующий, еще не спасен, он живет в царстве тьмы. А вы теперь уже перешли с этого царства света. Вы живете сейчас в царстве света. Вы имеете разные господин.
Сейчас ваш Господь является Иисус Христос. А их Господь, они это не знают. Это неосознанно. Есть Дух злобы поднебесный, который управляет, который контролирует всякого неверующего человека. И это человек, ваши друзья, которые неверующие, он не знает, что что-то его правит. Так remote control, как это называется? Дистанционное управление. Да, как дистанционное управление дьявол правит с космоса каждого неверующего человека. И он даже не знает, что он ставит тебе искушение. Знаете? Поэтому тебе надо дружить и надо связаться именно побольше с теми людьми, которые имеют тот же самый дух, как ты. Вы понимаете меня? Поэтому не полагайте, не надейтесь на себя слишком много. Старый хозяин, наш старый господин, он до конца будет сражаться с нами, чтобы мы вернулись под его контролем. Чтобы мы вернулись то царство, откуда Бог нас освободил. Царство тьмы. Потому что мы живем в этом мире. И у дьявола есть доступ. Поэтому искушение прекратится только когда мы попадем на небо. А цель искушения, какая цель искушения? Чтобы вернуть людей или привести людей из царства света обратно в царство тьмы. Это вот почему существует искушение. И дьявол искушает полностью очень часто через наши слабости, через нашу плоть и через наши мысли. Потому что есть человек, есть трехличное существо, так? Мы есть дух, мы есть душа и мы есть тело. Когда мы были спасены, только мы, наш настоящий человек, был спасен. Только наш дух был спасен. Так? Дьявол знает, что наш разум не спасен. Он знает, что мы еще имеем старые информации. Дьявол знает, что наша плоть также не спасена. Мы не поменяли плоть. Поэтому дьявол действует только именно через эти факультеты. Теперь, что тебе делать, если ты видишь и обнаруживаешь, что у тебя есть, что на тебя идет искушение? Hello? Во-первых, Иисус говорит, делать две вещи. Во-первых, бодрствуй. Постоянно, есть ли искушение или нет искушения, будь бодрым. Постоянно смотри за собой. Постоянно смотри за собой. И что такое бодрствовать? Это значит, как только что ты начинаешь замечать что-то в себе. Допустим, что твоя плоть уже реагирует на что-то, что предпринимает шаг. Допустим, ты начинаешь замечать, что ты уже больше молишься, а ты уже меньше молишься. Предпринимай шаг. Либо иди к кому-то, какому-то верующему, вот давай будем вместе молиться 2 часа, только 2 часа. Пока я не промолю 2 часа, я не остановлюсь. Или, допустим, возьми какой-то нож и говоришь, что сегодня я буду молиться всю ночь, или до 3 ночи, или до 2 ночи. Ты работай с этим, сразу. Как только что ты замечаешь, что раньше Бог тебя освободил от алкоголя, допустим. Раньше, когда ты ходил в церковь, ты даже не можешь смотреть на алкоголь. Ты освобожден полностью. А теперь что-то тебе начало нравиться чуть-чуть.
какая-то вкусность появится, какое-то желание какое-то. Как только что ты это замечаешь, чуть-чуть, сделай что-нибудь об этом тут же. Понимаете меня? Вот что значит бодрствовать. Может быть, раньше ты пришел к Богу, ты не можешь смотреть на женщины больше. У тебя была эта слабость, но ты пришел к Богу, Бог тебя освободил. Ты уже не смотришь на чужую женщину или чужого мужа. Но как ты видишь, что после какого-то времени, что-то ты обнаружил в себе, что у тебя какое-то желание такое. Когда ты как только что обнаруживаешь это, зайди в свою комнату, запри дверь. Говорю, Господь, очисти меня. Возьми Слово Божие, работай над собой сразу же. Вы слышали меня? Сразу же. Потому что у дьявола есть цель. Он уже тебя поставил, он тебе уже дал это желание. Он не прекратится, пока он тебя не уловит. Если ты ничего не сделаешь об этом. Вы поняли меня? Если ты не разобрался с этим, если ты не справился с этим тут же, он тебе, ты думаешь, что, ну, пройдет. Нет, я не упаду все равно, Ты не можешь бороться сам по себе против дьявола. Потому что ты даже его не видишь. Как ты можешь бороться против врага, которого ты не видишь? Ты думаешь, что он приходит перед тобой, а он пошел сзади. И тебя улавливает. Поэтому, как только что ты замечаешь что-то за собой, возьми и действуй тут же. Иди к кому-то и говори, давай будем вместе молиться. У меня слабость, молись за меня. Иди, найди себе какое-то занятие. Это что значит бодрствовать? Допустим, может быть, раньше ты пришел к Богу, тебе даже неохотно смотреть телевизор, тем более смотреть на грязные фильмы и так далее. Но теперь ты видишь, что опять появляется такое желание. Это значит, что-то приходит, искушение. Что тебе надо делать? Вы поймите, что почему вам надо разрушать сразу же и справляться с этой проблемой сразу же. Знаете, каждое искушение имеет цель, конечная цель. Какой конечная цель искушения любого? Падение обратно в царство тьмы. Видите, Евангелие от Иоанна 10:10 говорит, что дьявол приходит только для того, чтобы убить, погубить, чтобы украсть, убить и погубить. Он хочет прежде всего украсть. Наверное, ты раньше был свободный от этих порнографических фильмов и так далее. Теперь он хочет украсть эту свободу от тебя. И как только что ему удастся украсть это у тебя, он начнет тебя убивать. Потихонечку, пока ты не погубишь, пока ты не погибнешь. Не физически так, но духовно. Пока ты не вернешься в царство тьмы. И когда человек возвращается в царство тьмы, он умер. Духовно. Поэтому знай, что если у тебя чуть-чуть малейшее что-то появляется, знай, что тебе надо немедленно справиться и разрешить это. Потому что если ты это не сделаешь, дьявол не остановит, пока тебя не словит. Вы поняли меня? Пока он тебя не приведет до его конечного итога, пока он не добьется своего, он тебя не опустит. Он тебя будет посылать один за другим, вместе, один за другой. Если, что Иисус сказал? Бодрствуйте, чтобы не пасть в искушение. Дьявол приходит в основном через ваши мысли. Так? И если ты поймешь себя на какой-то нечистой, нездоровой мысли, что ты начнешь думать больше 2 секунд о какой-то теме, которая не христианской, не является чистой темой, что тебе нужно делать? Тебе нужно же остановиться и говорить, Господи, прости меня. И не просто говорить, Господи, прости меня, закройся где-то, возьми свою Библию, промолись до конца, и возьми Библию, и чай, и будь уверен, что Бог уже тебя очистит полностью.
от этого. Что все то, что дьявол пытается украсть, что ты уже воевал обратно. Вы слышите меня? Это есть первый ключ к освобождению. И многие люди, я спрашивал у вас, почему люди начинают так хорошо? Многие люди любят Бога. Они начинают жить с Богом. Они радуются в Боге. Им так хорошо с Богом жить. Они получили исцеление. Получили какое-то чудо от Бога. И тут бак! Что с ними случилось? Не знаем. Вы знаете, почему что-то случилось? Потому что дьявол не может сразу уничтожать человека. Погубить человека. Дьявол не способен сразу погубить человека. Вы слышите меня? Он сразу не может просто это делать. У него есть 3 степени, 3 стадии. Сначала украсть. Он сначала должен украсть то, что ты имеешь во Христе Иисусе. Ту победу, ту свободу, которую ты имеешь во Христе Иисусе, он сначала это должен украсть. Это значит потихонечку что-то делает. Как только что ты обнаружил в себе потихонечку, что-то уже не то. Сделай что-то об этом. Вот. Люди, которые падают, это потому что, когда они уже видели первые симптомы, да? Они ничего не поделали об этом. Они не реагировали, они не занимались собой тут же. Поэтому вторая стадия приходит. А что такое вторая стадия? Убить. Ты начнешь раздражаться. Вроде бы тебе нормально раньше, после того, как ты пришел к Богу, все хорошо. Ты начнешь раздражаться, ты начнешь спорить, ты начнешь пропускать собрание. Люди начнут спрашивать у тебя, что у тебя случилось, почему ты пропускаешь служение? Говоришь, нет, я не знаю, кто-то меня обидел. Тактика дьявола – это чтобы украсть. Если дьяволу удастся тебе украсть, я вам расскажу какую-то ситуацию, допустим. Может быть, ты идешь и встречаешься с одним человеком. О, брат, почему тебя не было в церкви уже? Я тебя не вижу уже 2 недели в церкви. И что, у меня было день рождения, допустим. Или у меня я был больной, и никто меня не посетил. Или у меня было день рождения, и меня никто не поздравил. Ну что тебя не поздравил никто? Ну, там нету любви в этой церкви. Я не знаю, в нашей домашней группе нету любви. Я не знаю, я не буду больше. Или я приду, я говорю, ну ты отойдешь от Бога. Я? Не, никогда не отойду. Я молюсь у себя дома. Я у себя дома молюсь. Слава Богу, все хорошо, аллилуйя. Я молюсь дома. Я все нормально, я верующий, я знаю Бога, я знаю, что Он делает для меня. Потихонечку. А потом через неделю. Через месяц. А почему тебя нет? Как тебя делают? Ну, ты уже куришь? Ну, это же ничего страшного. Я курю, но я верю в Бога. Я знаю Бога, конечно. Но ты раньше свидетельство, что Бог тебя освободил от курения. Да, но теперь же, ну, это ничего страшного. Я сброшу, я уже победил этот грех. Это не мой грех, нет проблем. Потихонечку, через обман, дьявол начинает украсть тебя. Дьявол может тебя показать любую картину. Дьявол даже может тебе сказать, что дьяволу все равно. Он может даже тебе сказать, что пастор ненавидит тебя. Он может даже, любой человек, он может тебе сказать, видишь он тебя не любит, он тебя ненавидит. Поэтому что тебя ходить в эту церковь? Дьявол сделает все. Дьявол скажет любую ложь. Дьявол скажет, он делает любую вещь, только чтобы украсть ту свободу, которую Бог тебе дал во Христе Иисусе. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Поэтому Иисус говорит, Иисус, это было перед его смертью. Он говорит, бодрствуйте. Каждый день нам надо бодрствовать. Каждый день. Павел говорит, я каждый день усмиряю свою плоть. Умираю для себя. Почему он усмиряет свою плоть? Потому что он говорит, что не начать важно бежать. Он говорит, это как педестрал. 1 Коринфянам 9 глава 25 стих. Начать бежать это не самое главное. Но кто получит награду, это кто закончит. Вы слушаете сюда? Поэтому не важно, каким ты был верующим в прошлом году.
Неважно каким ты был верующим в этом году, в начале года. Неважно, как ты любил Бога. Неважно, сколько ты пожертвовал для Бога. Но закончишь ли ты это поприще или нет? Только тот, кто заканчивает, тот получает награду. Закончишь ли ты? Если ты хочешь закончить эту гонку, духовную гонку, тебе надо бодосовать. Это значит поймать тебя, что помысли и сразу работать и уничтожать это. Бодосовать, чтобы не пасть в искушение. Бодосовать, чтобы не пасть в искушение. И он говорит, бодосуйте и молитесь. Как только что вы обнаружили себя, это начните молиться. Закройте себя и идите молиться. Что такое? Победа над искушением. Давайте откроем, пожалуйста, 1 послание Коринфянам, 10 главу. 1 Коринфянам 10, 12-13 стихи. Поэтому, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Вас постигло искушение не иное, как человеческое. И верим Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так, чтобы вы могли перенести. Теперь поймите одно, что искушение, все искушения, они приходят позволением Бога. Но Бог никогда не позволяет искушение прийти к вам, которое больше вас. Поэтому какое бы искушение человек не переживает сегодня в его жизни, тебе по силе победить это искушение. Вы слушаете меня? Как велика бы ни была, какое бы великое ни было это искушение, если Бог уже пропустил это на твой путь, это значит, ты можешь его победить. И Библия говорит, не надейся на себе. Он говорит здесь, поэтому кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Думает ли, что он стоит, кто-то из вас, берегись, чтобы не упасть. Я помню, когда я пришел к Богу, мне было 19 лет. До этого я жил очень свободной жизнью, женщинами. И когда я пришел к Богу, благодать Божья осияла меня. У меня этот грех полностью пропал. Я уже не мог жить с женщинами, как раньше. Когда я пришел к Богу, у меня было очень много женщин. Но я пришел к Богу, и Бог меня постепенно, правда, через 3 месяца освободил от этого. И я, насколько уже был уверен, что я никогда уже даже не могу получить искушение в этом направлении. Потому что благодать Божья приходит. Заметьте себе одно. Всякий раз, когда вы получаете спасение, так? Какая бы ни была у вас проблема, курение или грех, или какой бы ни было прелюбодеяние блуд, Бог всегда дает благодать вам освободиться от этого. Вы будете, после покаяния, вы будете иметь способность сразу оторваться от любого греха. И я не знал, когда я пришел к Богу, что это грех. Потому что я знал, что иметь много девушек это грех, но я думал, что если ты имеешь одну, это не грех. И я не знал, что это называется прелюбодеяние. Если вы не расписаны, это грех. И за это дьявол посылает, увозит людей в ад. Я не знал. И я продолжал 3 месяца, но Бог меня освободил очень сразу. И настолько он мне дал благодать, что у меня даже искушения не было на женщине вообще. И я сказал, 10 лет я не буду встречаться ни с какой женщиной, пока я не буду женат. И даже я говорю, у меня не будет никакого искушения. И я приехал сюда в Советский Союз. Когда это было при коммунизме, не было церкви. Я не ходил в церковь. 2 года, и только подполье у нас было это самое. И в общежитии, вы знаете, там, где иностранцы живут, обычно девушки любят с иностранцами гулять. И вокруг меня все гуляют. А я думал, что я уже не буду искушаемым в этом направлении. Я не знал, когда я уже начал смотреть на женщины. Я уже начал быть искушаемым, но Бог меня спас, потому что я искренне не хотел. Но я начал поймать себе мысли очень часто. Я говорю, Господь,
Ja Bog ne pomożeret eta słowa, błogosławiać. Jak to się ja zaczynał sobie pojmować, ja zakrywał sobie Gospod, ja molu, błogosławić i modlić. Bo tam Biblia mówi, to dumaj, że on stoi, берегись, чтобы не пасть. Однажды вообще мне так было стыдно, что я мог такое допустить, что я не мог молиться вечером. Утром я не мог молиться. Второй день я не мог молиться. Я даже не мог читать Библию, потому что мне так было стыдно, что неужели я это допустил? Я такой, который я думал, что я такой святой. И на второй день утром Дух Святой мне сказал, если бы ты не покаялся, если ты сегодня не покаялся, и вернулся ко мне, даже если тебе стыдно, ты не вернешься никогда больше. То есть, даже если ты падаешь в грех, не позволь дьяволу тебя держать там внизу. Встань и иди дальше. Вы слышите меня? Бог говорит, иди сейчас покайся. И больше не делай так. Потому что если ты спишь, ты сегодня будешь спать, ты захочешь прийти, но ты уже не сможешь. Вот как дьявол улавливает других людей. Они падают, они говорят, как я мог. И как я мог, они ушли совсем. А Бог говорит, я пишу вам, первое послание Иоанна 2:1, я пишу вам, что вы не загрешили. Но если кто загрешит, то у нас есть ходатай перед Богом. Иисус Христос, Сын Божий, который ходатайствует за нас перед Отцом. Он пишет нам Библию. Библия была написана нам, чтобы мы не загрешили. Но если кто загрешит, у нас есть ходатай. Это, конечно, не значит, что сознательно жить в грехе постоянно. И ты будешь каждый раз каяться, это уже все. Это уже не имеет олицетворения за грех. Если ты сознательно живешь там. Но если ты не хочешь, у тебя просто слабость, ты падаешь в этом, Бог тебя прощает. Библия говорит что-то интересное. От Матфея, 14 глава, по-моему, да, 24 глава. От Матфея 24, 12 стих. И по причине умножения беззакония во многих окладеет любовь. Бог говорит, это одно из знамений последнего времени. Перед пришествием Иисуса Христа, Библия говорит, это 24:12. По причине, слушайте сюда, пожалуйста, по причине беззакония вокруг нас. Очень много беззакония вокруг нас, правда? Очень много. По причине беззакония у многих окладеет любовь. То есть многие верующие будут падать. Тем ближе мы подходим к финишу, тем больше люди будут сбиваться, уходить с рейса. Но прими решение, что это не будет. Когда ты видишь, или, допустим, когда я слушаю о том, что кто-то упал в грех, кто-то отступил, кто-то сорвался, что я говорю, Иисус все равно прав. А? Если это брат сорвался, значит написано. То, что написано, это правда. Это исполнение Слова Божьего. Что в конце, тем ближе мы приближаемся к финишу, к нашему спасению, тем больше верующие будут не бодрствовать. Когда ты не бодрствуешь, ты падаешь. Представляй себе, попробовать спасение, благо спасения, попробовать небо, попробовать, что значит жить с Иисусом и отступить в мир. Дьявол будет настолько издеваться над такими людьми, что будет хуже, чем когда они были в миру. Вы понимаете меня? Но Библия говорит, что праведный семижды упадет, но станет. Если даже вы упадете, примите решение, что даже если я упаду, даже 7 раз, я 7 раз стану. Я пойду дальше. Чтобы дьявол не сделает для меня, я увижу Иисуса Христа лицо к лицу. Я уже попробовал, я уже знал, что это такое, и я дойду до конца. Искушение. Как одержать победу над искушениями? Бодрствуйте и молитесь.
Что значит буду словать? Смотри за собой. Каждый раз наблюдай за собой. И контролируй себя и молись. Бодрствуйте и молитесь. Ибо много призваны, но много званы, но мало чего? Призваны. Мы уже избраны с вами. Мы слышали зов Божий, и мы уже пришли. Это значит, мы избраны. Аминь. Давайте будем идти, пока мы не увидим совершение нашей веры, нашего спасения. Бог исцеляет нас в этой церкви, мы благодарим Господа, это чудесно. Бог благословляет финансово, это чудесно. Бог налаживает отношения в семье, Бог меняет нас, Он исцеляет от алкоголя, от наркотики, это чудесно, это хорошо. Но это не самое главное, что мы имеем. Что пользу в том, что я исцелен, я здоров, я не курю, и все равно попаду в ад. Что пользу в этом? Поэтому давайте держимся до конца и примем решение. Поэтому Иисус даже молился. Он говорит, молитесь, чтобы Господь не приведет нас в искушение, но избавь нас от кого? От лукавого. Каждый день мы должны молиться подобной молитве. Что какие бы ни были искушения дьявола на мой путь сегодня, Господь помилуй меня, избавь меня от этого. Помоги мне избавиться от лукавого. Аллилуйя. Или если кто-то из вас даже уже в настоящее время вы отступили уже на шаг назад, призовите к Богу сегодня, чтобы Он обновил ваше сердце, вашу любовь к Нему. Может быть, вы переживаете какое-то искушение, Бог говорит, Он не пропустит искушение сверх вашей силы. Это вы можете победить, и вы победите там во имя Иисуса. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Давайте закроем наши глаза все и преклоним нашу голову. Попросите у Него способность различать, когда искушение приходит, чтобы вы могли бодрствовать всегда и во всем. Попросите Духа Святого, Он же возле вас. Что Дух Святой, я хочу бодрствовать. Я хочу бодрствовать всегда, чтобы не пасть в искушение. Чтобы не пасть в искушение. Я хочу бодрствовать, Иисус. Помоги мне. Я не хочу спасать других людей, а сам быть извергнутым в ад. За то, что апостол Павел говорит, он говорит, что Господь, я не хочу других спасать, а сам быть отвергнутым. Я хочу Тебя увидеть лицо к лицу, Иисус. Я хочу Тебя увидеть лицо к лицу. Я хочу дойти до конца. Какое бы ни было искушение, от кого бы ни пришло, с какой стороны бы ни шло, я хочу одержать победу до конца. Идти за тобой. Поговори сам о твоей ситуации с Богом. Скажи, чтобы Он укрепил тебя. Он желает тебя укрепить. Он желает тебя укрепить. Потому что Он сам был искушаемый, как ты. Он прошел через это. Библия говорит. Поэтому Он должен быть во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником перед Богом. Для умилостивления за грех. Ибо как Он сам претерпел, быв искушен, то может искушаемым помочь. Он сам был искушен, поэтому Он понимает вас, и Он может вам помочь. Он сам был искушен, поэтому Он понимает вас, и Он может вам помочь. Если вы переживаете какое-то искушение, сейчас попросите, чтобы Господь укрепил вас и избавил вас. Потому что это искушение не больше, чем ваши силы. Не больше, чем ваши силы. Не больше. Бог даст вам и силу, чтобы победить и преодолеть это искушение. Просто скажите Ему, чтобы Он избавил. И примите решение от сердца, что Господь, я отойду от этого. Придите домой, закройте себя, молитесь, пока вы не освободитесь, пока вы не получите прорыв.
w этом направлении. Главное не наш гонку. Главное не начать идти за Христом. Но главное закончить наше поприще. Только тот, который закончит, получит награду. Я молюсь, Господь, чтобы мы все получили награду. Чтобы мы все совершили наше поприще. Чтобы мы могли все видеться с Тобой, Иисус, и говорить: я течение совершил, я веру сохранял. И получить тот венец, который уготовил нас, Господь. Мы все идем на Сионе. Дойдешь ли ты? Скажи Господу, что Господь, я не полагаю на себя. Я не полагаю на свои силы. Я не полагаю на свою мудрость, на свое терпение, на свою способность. Я полагаю только на Тебя, Господь. Только на Тебя. Только на Тебя. Я хочу дойти до конца. До конца. Послушайте, пожалуйста, Слово Божие. Апостол Павел говорит, когда он заканчивает его жизнь: подвигом добрым я подвязался. Это были его последние слова здесь на свете. Подвигом добрым я подвязался. Течение совершил. Веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, тот день, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Что ты скажешь в конце твоей поприще? Что ты скажешь в конце твоей жизни? Я хочу, я желаю, я очень молюсь, чтобы в конце моей жизни, какой бы скромной она ни была, или какой бы великой она ни была, чтобы я мог сказать, как апостол Павел, что Господь, я дошел до конца, я устоял. Вы думаете, что искушение не идет на больших мужей Божьих, на пасторов и так далее? Искушение идет на всех, никто не исключен. Самое главное, есть разные уровни искушения. Бог тебе не даст больше искушения, чем ты можешь нести. Бог не тоже не даст искушения больше, чем я могу нести, но Он сам прошел искушение, и Он знает, как избавить искушение. Я молюсь, чтобы в конце моей жизни, чтобы я мог сказать: Иисус, я дошел до конца. Дорогие мои, это не слова только. Это не слова только. Моя жена знает, это тоже ее мечта. Встретиться с Иисусом лицо к лицу, видеться с Ним. Поэтому после 70 лет я не хочу жить лишние годы. Я только хочу пойти к Нему и говорить: Иисус, просто чтобы принять Его объятия. Даже не надо даже объятия принять, просто смотреть на Него и видеть своего Спасителя. И радоваться с морем